Ну вот, аппарат дали. Спасибо. Маску, правда, сами приобрели. У человека заболевание Хоббл. Сколько лет болеете? 3 года. 3 года болеете, да? А как у вас? Задыхаетесь, получается? Да, одышка, Одышка. задыхаюсь сильно. Понятно. Посмотрите, у него отек пошел двух ног. На руках вышло высыпание вот такое. Клеточное питание Success Day. То, что он принял. Угу. Потом Success Night, вот видите? Угу. И вот такой вот антивирус, вот видите? У ватах. И вот у него постоянно он измеряет свою сатурацию. Сатурация у него повысилась. И человек сидел вот на таком кислороде от заболевания вот этого Хоббла. Поэтому он им не пользуется или вы пользуетесь? Не, я не пользуюсь. Вы не пользуетесь, да, уже? Все применяю. Хорошо. Вот эти Хорошо. средства. Поэтому, друзья, рекомендует человек. Намного лучше стало. 2 раза пролежал в больнице. И вот медикаментозно тоже мы полечились, но сейчас уже перешли именно вот на клеточное питание Success Day, Success Night и перешли на фитоаптеку. Видите, да? Что потихоньку шевелится. Здорово же. Поэтому наши продукты работают. Аппарат ИВЛМ в стороне. Благодаря клеточному питанию человек быстро восстанавливается. Человек выходит на улицу погулять. Благодаря клеточному питанию 8-го поколения. Благодарю корпорации Success Together за возможность жить при жизни. Благодарю Андрея Артуровича Шаурова, благодарю создателя этих уникальных проектов.